С наступлением сезона холодов многие из нас страдают простудными заболеваниями, и мы начинаем горстями пить таблетки, не подозревая даже, какой вред наносим организму. Поэтому сегодня предлагаем совершенно безопасный сироп, который ускорит процесс выздоровления. Итак, бузина с успехом используется для лечения простуды и ОРВИ. Сироп из ягод бузины имеет иммуномодулирующие вещества, которые помогают ускорить процесс выздоровления. И вот как приготовить полезный сироп. Известно, что плоды черной бузины эффективно помогают при симптомах бронхиальной астмы, гриппе, бронхите и вирусных заболеваниях. В них содержится большое количество витамина С, А и витаминов группы В. Именно они стимулируют иммунную систему и защищают от вирусов. И вот рецепт сиропа из ягод черноплодной бузины, который поможет защитить вас от простудных заболеваний и ускорить выздоровление, в том случае, если вы уже заболели. Итак, нам нужно взять 1 стакан бузины, можно сухих, 1 литр воды, 1 чайная ложка корицы, пол чайной ложки гвоздики и 1 стакан натурального меда. Нужно налить воду в кастрюльку и довести до кипения. Всыпать туда ягоды и кипятить на медленном огне 10 минут, а затем добавьте корицу и гвоздику. Снимите с огня и остудите. После добавьте мед и хорошо все перемешайте. Сироп можно перелить в стеклянную посуду, а хранить также можно в холодильнике. И использовать следующим образом. Деткам рекомендуется давать от 5 до 15 лет по 1 чайной ложке 2 раза в день, а взрослым по 1 столовой ложке 3 раза в день. На сегодня все, дорогие друзья. Берегите себя.